Сколько стоит провести 2 дня на Красной Поляне? Итак, считаем. Мы живем в Адлере, и добирались мы из Адлера до Поляны на каршеринге. Это обошлось нам в 2000 рублей туда-обратно. Отель Рикса с завтраками обошелся нам в 32 тысячи рублей за 2 ночи. Обеды и ужины за 2 дня составили примерно 4000 рублей. Из развлечений у нас был шикарный спа в отеле с бассейном, джакузи, сауной и хамамом. Все это входило в стоимость. А также мы ходили в поход на кругозор Ефремова. Из расходов только такси 1000 рублей и 100 рублей за пропуск в заповедник. Шикарные закаты и горные пейзажи бесплатно. Итого у нас вышло за 2 дня 39 100 рублей. Как считаете, отдых в Поляне стоит этих денег?